Опять фотографии. Так, давайте я вам распечатаю. Что-то заяву. Прошу принять это. Так, все, это мне уже. Угу. Вам не надо. А мой? Я вам... Нет, А третий такой не. было. Все, до свидания. Спасибо. Всего Доброго. доброго. ОСББ земли. Что, вот это только все? Да. Приветики. Копии Саша, мы же с тобой договаривались в письменном виде. копії свідоцтва. Зубако, а ви не хочете принести ці платіжки для звірки? Ніхто не хоче. Они у меня запечатаны, они же отправлены были по этому самому, по почте, вот. И он там ходила 1,5 месяца, она. И мы его так и не распечатали. Он так... Із того моменту, як ви отримуєте субсидії, так ви їх всі... Мені зараз треба оте, що ви отримували субсидії, скільки ви там платили. Мені Ничего не треба оті понял, что платіжки. написано. Мені треба оті платіжки. Так, а это самое, так я там же было и эти счетчики ж менял. И... Оце все мені треба. Вся ця заковирка в отих платіжках. Чого ви не прийшли з платіжками? Все, елки-палки. Так, я говорю, там одно дело, мы Я послали. не знаю там про ваше діло. Мені треба були ваші платіжки, щоб зробити звірку. По субсидії. Ви ж там, в мене немає, розумієте, ваших платіжок я не бачу. У мене тільки реєстр один. Отам, гривну заплатили. За скільки ви її заплатили, я не бачу. Мені треба зробити звірку. Я вас просила, принесіть платіжки для звірки. Надо их посмотреть, что. Ну так шукайте. Так, ну то заяву реєструєте, приймаєте. Мы с паном Зубаковым, вы можете еще раз в интернет выложить, там у вас будет про право на 4 спадщину просмотра было, за будет законом 5. додаю. В письменном виде будем общаться. Это- Суд у вас заяву отклонил? Отклонил. Что вы мне опять за заяву принесли? Ну так не берете заяву. Заявление это не регистрируете, отказываетесь в Да, в приеме. письменном виде. Оно не в письменном виде, а в каком По оно почте. виде? По почте. По почте, По да? почте, Зубаков, ото не цей. Не занимайся, Саша, ерундой. Не Мне води треба за собой этого чудика, который тебе квартиру ремонтирует на Шарика пока что. Надеюсь, что ты ему квартиру в конце концов задаришь. Я специально на камеру говорю, что вы молодой человек, просто ждете, когда вам квартира достанется после смерти Зубакова Александра Витальевича. И из трусов выпрыгиваете, часто в буквальном смысле, бо я вас бачила в таком состоянии. И ходите вот это с камерой. А тебе, Зубаков, всего-навсего надо было принести квитанции эти и не бегать здесь, не прыгать. Когда ты пробежала, тут очередь стояла, а ты не захотел стоять в очереди, швырялся тут в меня и кричал, сами за этим придете. Принеси квитанции, он тебе сделает перерасчет, и весь вопрос будет закрытый. И не води за собой этого У нас чудика. вопрос стоит Так, а вы, молодой человек, зарегистрировать выйдите заявление. отсюда вообще, вы не являетесь членом ОСББ. Выйдите отсюда. Вот я Я с Зубаковым буду нахожусь разговаривать. Вы в никто Зубакову. гражданском месте. Вы не, это не Публично. гражданское место, это частное предприятие. ОСББ это частное предприятие. Отлично, отлично. Понятно объясняю? ОСББ это частное предприятие. Вы Я заявление- человек, не державный чиновник. Я выбор на должность. Вы выйдете отсюда, я буду разговаривать с Зубаковым. Быстренько вышли отсюда. С камерой вместе. Да, да, Считай да. до 3.
Зубаков, я тебе сказала, принеси квитанции, тебе все пересчитают. Заявление примите, Зубаков, зарегистрируйте, иди, принеси квитанции, не пожалуйста, слушай всяких так, как должно странных быть. людей, которые без трусов бегают. Заявление. теперь Саша, надо. пойди принеси квитанции и закроются все вопросы. Я тебе совершенно серьезно говорю. Пойди принеси Мені квитанции, ваші и у вопроси, тебя исчезнут все вопросы. мені ваші вопроси не Вот сейчас цікавлять. нету Мені людей, треба зараз. пойди принеси Зараз квитанции, субсидії, да. оці ваші щотчики звірять за момент отримання субсидій. Коли ви отримали И субсидії? не води за собой вот этих людей странных без трусов. Нет, вы зарегистрируйте Вы, заявление. молодой человек, выйдите отсюда из кабинета А потом вообще. уже будем Выйдите из кабинета говорить вообще. Вы дальше. не являетесь членом ОСББ. Я с вами не обязана разговаривать вообще. Это вы вот- так думаете. А вы иначе думаете? Вы же в суде получили отказ. Ну, посмотрим, что дальше. Ну, смотрим. Вам нечего делать, Зубакова деньги выкачивать. Саша, Ну, пойди ты- принеси ты квитанции. короче, не берешь? Саша, пойди принеси квитанции. И снимутся все вопросы. Пойди, принеси квитанции. Людей никого нет. Зарегистрируйте заявление. А вы, молодой человек, права голоса не имеете. Вышли отсюда вон. Вы не член ОСББ. Я вообще не знаю, кто вы. Ходят посторонние мужчины здесь и с какими-то на камеру меня снимать, потом в интернет выкладывают. Тащитесь от этого. Ну, в общем, не берется. Саша, заявление, да? иди, принеси квитанции, снимутся все вопросы у тебя. Заявление мы не берем, да? Вот, хочешь со мной переписываться, будешь попозже переписываться. Нету Ясно. людей, иди принеси квитанции, тебе все пересчитается. Так, заява. Прошу прийняти мене. А за ту воду, что ты вот с помощью вот этого Прошу чудика слил, принести. решение правления уже есть. И там на большую сумму. Вот этот молодой человек без трусов подбивает на дурные подвиги. А тебе уже 80 лет скоро, а ты все Прошу подбиваешься. перевести особовий рахунок. Вы слили воду 42 стояков. 42 стояка. Вы нанесли ущерб ОСББ, если считать по закону, как 5 минимальных заработных плат на тот, это на 18 тысяч гривен. Ты хочешь, чтобы я тебе их выставила? Ты знаешь это самое? Саша, ты хочешь, чтобы я тебе Ты выставила знаешь, этот весь ты убыток? слышишь? Я пока еще молчу, тебе ничего не выставляю. Нет. Но решение правления по этому поводу есть. Нет, а ты знаешь, что я инвалид? Саша, при чем здесь инвалид? Ты слил воду незаконно. Вы незаконно слили воду с 42 стояков. Это тебе голова помешала, потому что она больная? Или что? Да, да. Ты что, не соображал, что делал? Ні, до речі. Принеси мне справку, что ты недееспособный и такое натворил, потому что не понимал, что ты делал. На, почитай. Саша, мне эти твои справки не интересны. Понимаешь, я Это тебе не говорю. справки, а закон. Саша, Закон ты зачем такой. слил воду 42 стояков? Закон Потому что у тебя Украины. голова больная? Или что? По Мы какой сейчас причине ты обсуждаем слил этот воду 42 стояков? Мы сейчас На обсуждаем каком это основании или ты слил? прием вашего заявления? Вышел из кабинета, я сказала. И Мы что, полицию обсуждаем. Да вызывайте, уже вызывали. вызвать? Ну так я вызову, чтобы вас выгнали. Ну да, вызывайте. Ну хорошо. Вы же напрашиваете, Саша, выведи вот этого, чтобы я не сказала неприличное слово. Так, ты это Вызывай. не читаешь закон, да? Саша, я тебе еще раз говорю. Ясненько. Я с тобой нормально разговариваю. Ты слил воду 42 стояков, я пока еще молчу. Мы говорим о приеме Вы заявления. вообще ничего На не каком можете говорить. основании? Вышли из кабинета. Ну, это... Добрый день. У меня тут какой-то посторонний мужчина заперся в кабинет, мешает вести прием, еще и снимает меня на камеру. Заболотного 30, первый аппарат, на ОСББ «Изумруд». Угу. А він нічого не каже, він прийшов знімати мене на камеру і улыбається. Примите Мешает вести прием. Моя заявление. фамилия Чабан. Примите заявление. Примите, пожалуйста, быстрее, а то У меня заявление. 2 часа приема, он сейчас не буду тут стоять с камерой и мешать вести прием. Хорошо, Примите спасибо. заявление. Саша, выведи свою дружбу отсюда. Ну, я тебе серьезно говорю, ну что вы со мной играетесь? Вот что ты хочешь получить? Тебе надо пересчитать всего-навсего счет за воду, правильно? Что тебе надо? Вот что ты хочешь от меня добиться? Чтобы тебе пересчитали воду? Надо, чтобы вы правильно приняли понимаю? заявление. Выйдите отсюда, молодой человек, вы что, плохо слышите? Или у вас тоже инвалидность по Примите. голове? Скільки
Примите заявление. Подожди, это мой представитель. Где бумага? А? Где бумага? Нотариально заверена. Где бумага? Да. Что твой представитель? Покажите мне такую бумагу. Устное заявление есть вам? Я вам еще раз говорю, Есть. Вот выйдите стоит отсюда. Зубаков. Он сразу передает Потому что мне это частная права. А собственность. это моя... Саша, ты можешь его завести в свою квартиру, пусть он тебе там в квартире делает, что хочет. А это не твоя квартира. Это собственность это мой, ОСББ. это мой, это самый. Что это твой? ОСББ, мой. Твой ОСББ. Мой. Да, Саша, да, это это часть его собственности. Слухайте, у мене Выйдите прийом, отсюда, я- у нас прием, вы мешаете. Примите Вы заявление. мешаете, выйдите отсюда. Примите заявление. Саша, выводи. Не хочет принимать. да? Не хочет, как хочет. Выводи свой дружбана. Пока ему трусы не Саша, выведи отсюда Не свою принимаю дружбана. заявление. Я тебе говорю, выведи отсюда свою дружбана. Я не принимаю А заявление. я говорю, выведи отсюда свою дружбана. А я тебе говорю, ты А я принимаешь? тебе говорю, выведи отсюда свою дружбана, Саша. Это самый мой. Выведи отсюда. У него нету никаких документов. Покажите мне нотариально заверенную доверенность, что он Мало каких ты мне с улицы тетушек наводить будешь. Выходим с кабинета или выводим своего дружбана. Быстренько. Ну, такі Освобождай помещение. теплоенерго називається. Можете еще раз выложить. Он, твой друг уже еле ноги ворочает, а вы все еще...